Москва, ЦК ВКПБ, Сталин. Трудящиеся Таджикистана, собравшиеся на своем чрезвычайном съезде, шлют тебе, вождю коммунистической партии, верному ученику Ленина, свой пламенный братский привет. В твоем лице мы горячо приветствуем Всесоюзную коммунистическую партию, под руководством которой трудовые массы Таджикистана победили в ожесточенной борьбе с контрреволюцией, под руководством которой они начали успешно строить социалистическое хозяйство на далекой восточной окраине Советского Союза. Волею трудящихся масс Таджикистана, выраженной единодушным решением Третьего чрезвычайного съезда Советов, столица Советской Таджикской Республики переименовывается отныне в город Сталинабад. В 1933 году Мандельштам написал небольшое стихотворение, начинавшееся такими строчками. «Мы живем под собою, не чуя страны, наши речи и в 10 шагов не слышны, а где хватит на полразговорца, там припомнят кремлевского горца». Стихотворение это попало на стол Иосифа Сталина, и судьба поэта была решена в одно мгновение. Впрочем, история с Мандельштамом была уникальной, а, как правило, по надуманным, пустяковым, а то и просто смешным по нынешним меркам поводам осуждали и расстреливали миллионы советских людей. В 1937 год был страшным годом. Люди боялись встречаться, а если встречались на улице, то сначала осматривались по сторонам и потом приветствовали друг друга. На каждом предприятии, учреждении, в конторах, школах, организациях с середины 1933 года стали появляться доносчики. Их тогда называли сексотами. Чтобы обезопасить себя, они стремились первыми донести ложные сведения, ложные материалы и свидетельства. Военные коллегии Верховного суда СССР 31 октября 1937 года осужден к высшей мере наказания расстрелу с конфискацией имущества Максум Нусратулло, 1881 года рождения, уроженец кишлака Чашма-Кизи Гармского района Таджикской ССР, состоявший членом ВКПБ с 1920 года, исключен в связи с настоящим делом, бывший председатель ЦИК Таджикской ССР, перед арестом слушатель Плановой академии СССР. Приговор приведен в исполнение. Сын Максума Акбар. В кишлаке Чашма-Кизи Гармского района, где родился отец, все его братья и близкие родственники были уничтожены. Ну, короче говоря, 4 декабря утром пришли, забрали маму. Мы были Мунавар сидит с братом, он плачет, все. Где-то к вечеру маму привезли. У нее прям груди набухли, молоко течет. Ну, а потом сказали, что она собирала вещи. Ее забрали. И мама сказала, больше вы в детдом не поезжайте, езжайте на родину.
дочь Максума Хасият. В военной коллегии Верховного суда СССР 25 января 1938 года осужден к высшей мере наказания расстрелу с конфискацией имущества Хаджибаев Абдурахим, 1900 года рождения, уроженец города Хаджента, Таджикская ССР, таджик, состоявший членом ВКПБ с 1920 года, бывший председатель Совнаркома Таджикской ССР, перед арестом слушатель Института Красной профессуры в городе Москве. Приговор приведен в исполнение. Меня арестовали как брата Абдурахима Хаджибаева. После ареста отправили в город Магадан, где я отсидел 10 лет. После возвращения меня даже в колхоз не хотели принимать. Жили мы на улице Серфимовича. Вот есть большой серый дом, огромный. Сейчас он между двумя мостами. Дочь Хаджибаева – Барохат. Дом на набережной. Мы приехали домой, но квартира была опечатанная. В марте ночью арестовали нашу маму. Нас с сестрой отправили в детский дом. – 27 октября 1937 года в военной коллегии Верховного суда СССР на основании статей 58.2, 58.8, 58.11 осужден к высшей мере наказания расстрелу с конфискацией имущества Шотемур Шириншо, 1899 года рождения, уроженец кишлака Паршнев на Памире, состоявший членом ВКПБ с 1921 года, работавший до ареста председателем ЦИК Таджикской ССР. Жена Шотемура, Киселева Александра Михайловна. Потом получаем от Шуры письмо. Ее брат Киселев Прохор Михайлович. Что выезжаю поездом таким-то, встречайте. Я ее 3 дня встречал, встретить не мог. Оказывается, ее выпустили из тюрьмы. За ней был негласный надзор. Хотели узнать, с кем она будет общаться. Но она сразу взяла билет и решила уехать. Его прямо в погоне взяли в Сталинабаде, и все, и потом предъявили ей ссылку в Красноярский край сроком на 5 лет. В начале октября в Сталинабад для участия в партийном пленуме прибыли представители ЦК ВКПБ Андреев и Протопопов. Это были эмиссары Сталина, и прибыли они в Сталинабад, несомненно, с погромными целями. Нурмухамедов, участник этого пленума, вспоминает. Андреев много не разговаривал. Он сказал, что есть предложение товарищей Урунбоя Ашурова и Фролова освободить от занимаемой должности. Фролов спросил, в чем наша вина, Андрей Андреевич? Там вам скажут, в чем ваша вина, ответил Андреев. К Фролову и, схватив его за шиворот, потащили к выходу. Урунбой Ашуров вышел сам.